Привет! Я очень рада видеть тебя на своем канале. И сегодня хочу показать тебе совсем немного танцевальных движений, которые очень сильно необходимы каждой девушке, которая хочет достойно выглядеть на танцполе, ну и в целом в жизни. Я хочу немножко поработать над грудным отделом спины, над грудью, ну и над 4-й чакрой любви. Смотри, делать эти упражнения довольно-таки сложно, ну, как упражнения, танцевальные элементы. Я очень рекомендую тебе заняться своим телом и, несмотря ни на что, продолжать двигаться в правильном направлении женственности и выполнять эти танцевальные элементы, которые я тебе сегодня покажу, каждый день. Не расстраивайся, прошу тебя, если все-таки увидишь какие-то свои недочеты, что-то будет не получаться, ты будешь, возможно, чувствовать себя деревянной, не сгруппированной, да, не сможешь довольно-таки конкретно управлять своим телом и чувствовать себя свободно при всем при этом. Просто продолжай, хорошо? И тогда красота и хорошее настроение, грация, женственность, ну, вообще никак не заставит себя долго ждать, окей? Поехали! Мы начинаем, ставим ножки пошире, ручки мы разводим в нижние диагонали, они у нас напряжены. И для начала, пожалуй, поработаем с плечами. Мы будем поднимать правое или левое плечо вверх, не имеет значения, а противоположное плечо будем опускать вниз. Выглядит это вот так. Раз, два, раз, два. Ну вот и все. Раз, два, раз, два, раз, два. Наша задача соединять лопатки, выводить грудь вперед, ручки напряжены, и мы просто поднимаем и опускаем плечики абсолютно синхронно. Давайте представим, как будто бы на них лежит какое-то весло или бодибар, да, какая-то палочка. И хоп, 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 хоп. И можем ускориться. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Угу. Давайте попробуем сделать по 3 счета. Выглядит это так. Раз, два, точка. И раз, два, точка. И раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Угу. Я думаю, что вам было это понятно. Ничего сложного нет, однако требует, кстати, недюжей физической силы. Поэтому мне кажется, что вы все-таки почувствовали какие-то ощущения в плечах, особенно если не особо подготовленные вы оказались. Идем дальше. Мы работаем опять-таки плечами, но вперед и назад. Вперед и назад. Да? Они у нас также работают абсолютно синхронно. Вперед, назад. Вперед, назад. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Итак, еще раз. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Угу. Итак, у нас с вами получилось 4 точки. Право, лево, назад и вперед. Давайте попробуем их соединить. Работаем пока только плечами. Начали. И раз. Назад, 2, влево, 3, вперед, 4. Ускоримся. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Закончили. Я думаю, что принцип работы плечей понятен. Мы можем делать как начинать в правую сторону, так и в левую. Да? Не забывайте прорабатывать оба полушария мозга. Ну и все, мы идем дальше. Поехали! Теперь то же самое мы будем делать, только не с плечами, а с грудью. Угу. Давайте попробуем. То же самое. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед,
назад. Плечи мы изолируем. Обратите внимание, мои плечи, они не работают сейчас, да? Вот сейчас я могу их включить, да? Но они нам сейчас не нужны. Мы работаем только грудью. Плечи расслабились. И мы работаем. Раз, два. Акцент можно делать наверх, наверх, наверх. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. А можно вниз, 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 вниз. Угу. Это было вперед-назад. Мы работали грудью. Теперь то же самое, только право-влево, право-лево, право-лево. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Соединяем и делаем 4 точки, 4 направления. Поехали. Вперед, право, назад, лево. Вперед, право, назад, лево. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Закончили. То же самое не забываем прорабатывать и другую сторону. Угу. Давайте вместе со мной сделаем. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Хорошо, молодец. Продолжаем. Итак, перед нами стоит довольно-таки непростая задача соединить работу плечей и работу спины и груди. Попробуем? Поехали. И раз, два, 3, 4. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. То же самое вправо-влево. Когда мы идем в одну из сторон, у нас поднимается соответствующее плечо. Я сейчас иду вправо, вам кажется, что я иду влево, но, в общем-то, это не имеет особого большого смысла. Просто повторяйте. Раз, два, 3, 4. Опускаем одно, поднимаем другое. Такое ощущение, как будто бы у нас на плечах лежит палка, бодибар, весло, не имеет значения что, вантус. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Угу. И теперь также 4 точки. Поехали. Раз, два, назад, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Угу. И в другую сторону. Вперед, в сторону, назад, в сторону. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодцы! Ура, ура! Продолжаем! Итак, девчонки, держитесь. Сейчас, если особенно вы начинашки, ваш мозг взорвется. Однако, я настаиваю на продолжении. Поехали! Наша задача соединить плавно 4 точки. Угу. Получится следующий элемент. Вперед, вправо, назад, влево. Раз, и два, и 3, и 4. Угу. И в другую сторону то же самое. Вперед. Раз, два, 3. Раз, два. И соединяем. Раз, два, 3, 4. Угу. Понимаете, да, что происходит? Итак, усложняем немножко задачу. Напоминаю, с первого раза может не получиться, не нужно плакать и выключать видео, говорить: нет, это не для меня. Срочно тренируйся, и ты обязательно обретешь этот навык и будешь красоткой. Итак, сначала в одну сторону. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Закончили.
Ну что, девчонки, а сейчас я хочу, собственно, показать, где же мы можем применять этот элемент. Ну, короче, практика, да? Мы пришли в клуб, и что там обычно происходит? Тунц, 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 да? Ну, короче, все одно и то же, да? Тут такая хоба, ты входишь после моих-то уроков онлайн, да? И фигачишь следующее движение. Угу. Раз, два, три, четыре. Хоп, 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 хоп. Угу. Давай я сейчас тебя научу, как его делать. Очень легко, особенно после того, что ты прошла в начале этого видео. Вообще элементарно. Поехали. У нас первая точка – это любая из сторон. И мы просто ее через центр выводим в другую сторону и закрываемся. Прям в диагональ. То есть вот я стою ровно, да? А вот здесь я не в бок разворачиваюсь, а в диагональ. Все легко. Смотри, попробуй. Итак, мы вываливаемся. Едем, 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 едем. Хоп, закрылись. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Это такой как бы как полукруг, но это все-таки не совсем полукруг. Полукруг это, да, это вот так. Угу. А здесь мы немножко пританцовываем, но мы же в клубе находимся, сама понимаешь, да? И мы выходим, прорисовываемся и закрылись. И еще раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, хоп, два, хоп, три, хоп, четыре, хоп. Обрати внимание, что когда мы рисуем нашей грудью круг, до того момента, как мы закроемся, да, а в зависимости от того, в какую мы сторону идем, мы направляем нашу грудь на зрителей. То есть мы поднимаем заднее плечо вверх, а переднее, которое на зрителей, мы опускаем вниз. Раз, и потом смена плечей, закрылись. И смена плечей, точка. Смена плечей, точка. И еще раз смена, точка. Я надеюсь, что тебе понятно. Попробуй, поэкспериментируй перед зеркалом. Поверь мне, развить грудной отдел – это просто must-have каждой девчонки, которая хочет чувствовать себя ну просто сногсшибательно. Итак, дынц, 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 дынц. Кстати, когда мы закрываемся, у нас ножка, на которой мы держим опору, она подсгибается, да? А другая ножка остается прямой. Итак, вверх, обе ноги прямые, летим, летим, закрылись. И снова вылезли, закрылись, вылезли, закрылись. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Следующее. Очень интересный элемент. Очень красивый, очень такой физически серьезный, конечно же, требует определенной подготовки и навыков. Поэтому, повторюсь, не огорчайся, если с первого раза не получится. Все в твоих руках, да, главное, тренируйся. Итак, мы наклоняемся вперед, спинка сутулая, ножки слегка согнуты. В тот момент, когда мы выпрямляем свои ноги в коленках, у нас выпрямляется спина, грудь тянется в потолок вверх, в данном случае в небо. Мы уходим назад и снова сгибаем ножки. И в момент сгиба коленей сутулится спина. И мы снова вырастаем вверх, уходим назад, сгибаются ноги, сгибается спина, распрямляются ноги, распрямляется спина. То есть принцип довольно-таки простой. Сгиб в коленках влечет за собой сгиб в спине. Выпрямляясь в коленках, мы выпрямляем спину. Все очень просто. Попробуй. Раз, два, три, четыре. Давай попробуем, как же можно все-таки так танцевать, что это за такая непонятная как бы штука. Я тебе сейчас объясню.
Для этого нам нужно слегка подготовить наши мозги, определенное количество усилий нужно приложить, да? Начнем. Шаг. Зритель у нас там, да, как ты поняла? Шаг. И в этот момент включается грудь. То есть, как только стопа касается пола, грудь вылазит в небо. Ага. Смотри. Раз. Два. Мы сделали 2 шага. Шаг, подставка. И на каждый счет, раз, два, грудь у нас вместе со стопой, которая касается пола, выныривает вверх. Раз, два. И также обратно идем. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Давай еще раз по ногам я тебя скоординирую. Элементарно. Шаг, подставка. Шаг, подставка. Шаг, подставка. Шаг, подставка. Руки положи куда-нибудь в джинсы. Да, повесь там их. Зацепи за карманы, чтобы они, как куриные лапы дохлые, там у тебя не болтались. Пусть вот так вот висят. Итак, мы делаем шаг, точка, шаг, точка. Раз, два. Раз, два. И раз, два. Ну что, девчонки, я показала вам один очень-очень крутой элемент, на базе которого можно построить просто колоссальное количество различных потрясающих связок, которые позволят тебе стать звездой танцпола. Если ты еще не подписалась на меня, ну-ка срочно это делай, ставь палец вверх и смотри меня. Выпуски на моем канале очень-очень регулярные. Я рада встрече с тобой, знакомству, и надеюсь, наша дружба продлится очень-очень долго. Пока-пока!